Зола от костра – природный инсектицид и удобрение. Костер на даче не только для шашлыков. Зола, оставшаяся после костра, может стать отличным инсектицидом и удобрением. Подпишись на канал «Огород Зеленогорова», чтобы узнать больше способов использования природных ресурсов на благо вашего огорода. Посыпьте золой землю вокруг растений или слегка припудрите ею листья. Зола содержит калий и фосфор, которые способствуют цветению и плодоношению. Кроме того, зола отпугивает насекомых, вредителей, таких как тля и блошки, защищая ваши посадки. Это отличное решение для тех, кто хочет улучшить урожайность и защитить свои растения без химических препаратов.